Здравствуйте, уважаемые рыбаки-охотники, все любители вездеходной техники. Вот отпраздновали мы Новый год, ну и у нас проходят испытания. Это первый наш ветер, на который мы установили дизельный двигатель. Райвин 4D24T. 24 это 2,4 объем, Т турбина, то есть 2,4 объемом и с турбиной. Абсолютно новый. Мотор уже многие этот ставят. Мотор ходит, поэтому мы взяли такой же мотор, чтобы ничего не изобретать нового. Сейчас этот вездеход катаем, просто накатываем на нем километры. Как можно больше стараемся на нем наездить. Все нормально, но единственное, что бензинка есть бензинка, да, а тишина в кабине. Здесь маленький такой дизельный звучок слышен. Но это на всех машинах. Возьмите тот же джип, да, хоть и крузак, бензиновый крузак и дизельный крузак, все равно дизелек слышно. Но это не беда, это не страшная проблема. А самое что интересное, здесь установлена коробка-автомат. То есть мы состыковали дизель Райвин с японской автоматической коробкой передач. Цвет – это желание заказчика в таком цвете, но выкрасили и вроде бы прикольный цвет получился. Машина пойдет опять же на Камчатку. У нас практически чуть ли не уже не каждая вторая машина уходит на Камчатку. Там туризм куда-то, поэтому и такой цвет тут яркий. Машина на ниссановских мостах. В мостах установлены жесткие электроблокировки. Также дисковые тормоза по кругу, все 4 колеса. Установлены рессоры переменного сечения «Газель». Установлены амортизаторы ГАЗ-3307. И установлена раздатка от ГАЗ-66. Ну и также карданы ГАЗ-66. Здесь установлены радиаторы на АКПП и на рулевое управление. Здесь вот, открыв вот этот люк, мы получаем доступ в ящик. Здесь еще поставится крышка, и в этот ящик можно накладывать вещи. А сняв крышку, мы получаем доступ к насосу ГУРа, к бачку ГУРа. Вот он электростартер, вот он топливный фильтр. Но это все удобнее сверху добираться. Генератор вот тут же все. То есть абсолютно новый дизельный мотор. Так, а под вот этой красивой крышечкой находится радиатор. Так как с этим дизельным двигателем идет свой радиатор, и он таких размеров, что в штатное место, где стоят у нас радиаторы, он не встает. Поэтому пришлось его поставить вот так вот боком. Но он отлично здесь поместился, отлично справляется. И сюда вот выдувает горячий воздух. В задней части у нас установлен бачок для автономного обогревателя. Рамка под номер, фонари, фонарь заднего хода и подключение лебедки переносной. Также квадрат подцеплять лебедку. Лебедка перед, зад, переносная. И сейчас мы откроем, покажем сверху мотор. Так, ну что здесь? Вот такой вот двигатель. Его же родной воздушный фильтр, корпус. То есть двигатель идет с воздушным фильтром, с топливным фильтром и с радиатором. Сверху установлена турбина. Ну и как бы все удобно. Вот топливный фильтр менять, это закачивать солярку, если кончилось. Здесь масло в бачок ГУРа. Причем на насосе стоит, на двигателе стоит насос ГУРа, и он вполне себе отлично справляется с рулевым. Ну, здесь щуп, проверять масло в двигателе. Здесь установлена печка заднего отопителя.
Всем доброго дня, меня зовут Ковтун Степан, я управляющий завода вездеходов «Ветер». Сегодня у нас очередная обкатка вездеходов. С Александром Николаевичем выехали, теплая погода, хорошая. Хочу рассказать вам о вездеходе, на котором буду кататься сегодня я. Значит, вездеход у нас получился вот в таком пятнистом цвете. Цвет очень понравился людям. У нас уже, даже не помню, какой он по счету уже этот вездеход, в такой раскраске именно. Ну, все больше и больше просят именно вот такие цвета сейчас. Есть с оранжевым оттенком, серый оттенок. Там трехоску сделали. Александр Николаевич скидывал ее фотографии. Позже будем обзор снимать. Да, вообще в таком черно-рыжем даже цвете получилось интересно. Расскажу о вездеходе. Вездеход традиционно у нас на шинах Forester 1650 на 600. Эти шины уже стали традиционными. Раньше были шины размером поменьше, 1470, но все больше и больше люди смотрят именно на этот размер шин, чаще его заказывают. И в основном шины у нас мы ставим эти, либо еще стали часто ставить шины Мамонт. Они идут 1870 размер, они больше, они шире. Их в основном берут люди с северов, с Арктики. У них там своя законодательная база маленько другая. Им нельзя там портить грунт. Снежный этот накат у них идет арктический. Из технических характеристик данного вездехода. Мосты Nissan. В обе моста установлена электроблокировка. Карданы ГАЗ-66. Раздатка ГАЗ-66. Двигатель 1,5 литра 1НЗ. Установлены пневмоподушки по одному листу рессор. Также у нас есть нововведение. На данную раздатку мы установили пневмоцилиндр, что позволяет нам переключать раздатку без рычага с помощью кнопки. Раздатка в данном исполнении теперь не вылетает, потому что она постоянно в поджатом состоянии. Мы ушли от этой проблемы, когда у нас вылетала пониженная. На вездеходе установлен шноркель, радиатор от Honda, два вентилятора. Один включается на 92 градусах температуры, второй идет реверсивный. Он включается кнопкой с салона, либо на обдув радиатора, если где-то температура лезет вверх, либо можно его использовать как отопитель салона. То есть в обратку включаем, он у нас обогревает кабину. В кабине от него просто жара, ездил и в холод уже. Очень теплый вездеход. Также на вездеходе установлена гофра между секциями. Сверху установлена защита от попадания воды и снега на нее, чтобы снег между гармошкой, мы ее называем, не скапливался, не замерзал там. Сделали такую защиту. По внешнему виду установлены металлические крылья, расширители арок с ПНД. Мягкие, удобные, не ломаются. Хорошо защищают от закидывания с протектора грязи на вездеход. В передней части установлен кенгурин. Установлен веткоотсекатель. На нем закреплена люстра. LED-фары, поворотники. На данном вездеходе также установлены замки на обе секции для запирания дверей. Установлена хорошая мощная лебедка 12 тысяч ЛБС. Она съемная. Установлен выход под лебедку с двух сторон. Выход очень удобный. Сделали его из сварочных соединений, с контактов. Удобно монтируется. То есть здесь также болт раз снимается. Сняли, переместили ее назад при необходимости. Такая необходимость редко случается у нас. Пойдемте дальше покажу. Во второй секции установлены вот такие корзины. Они используются в основном для перевозки канистр. Также можно слаживать, в принципе, все что угодно. Вещи, какие-то там предметы необходимые для путешествий. В задней секции установлено такое вот крепление под лебедку. Оно такое же, как и спереди. Также установлены
выход под лебедку, фонарь заднего хода, фонари, поворотники, стоп-сигналы. То есть на данном вездеходе можно передвигаться по дорогам общего пользования. Установлен отопитель салона, как ранее я говорил, установлены во второй секции замок. Лестница в таком исполнении. Раз-раз. Лестница очень удобная. Можно залезть и сразу на багажник. Сверху у нас расположены два багажника, два люка. Потом я покажу их тоже снизу. Большая площадь, можно увезти много вещей. Удобно обвязаться можно, то есть удобные багажники. Люди, которые, знают уже, что заказывают всегда багажники обязательно уже, как правило, стало. Пойдемте в салон покажу. Салон, значит, вот в таком исполнении цвета темного мы делали. И сейчас у нас стоит вездеход со светлым салоном. Он такой кофе с молоком, его название официальное. Светлый салон, больше света в нем получилось. Уже два вездехода даже вот заказали. Они еще в постройке. Потом я о них тоже покажу, расскажу с светлым салоном. Слани в передней секции. На данном вездеходе по желанию клиента установлена музыка. Значит, два динамика. Магнитола с камерой заднего хода. Установлены два таких кармашека для удобства. Телефоны, ключи, документы, все что угодно можно в него складывать. Значит, в обеих секциях установлены люки. Так вот они закрываются. Открываются очень удобно. В передней секции установлено такое спальное место. Значит, слани. Так вот оно раскладывается. Свободно можно. Я рост 1,82-3 м. Свободно ложусь от стены до стены. Здесь очень удобно. В задней секции мы слани не стали ложить, потому что просто поехали покататься. Также раскладывается уже длинная кровать. Можно свободно троем-четвером на ней располагаться. Расскажу по панели приборов. На данном вездеходе установлены пневмоподушки. Установлены вот такие регуляторы слева-справа. Подкачка. Соответственно, обязательно, если имеются пневмоподушки, установлен компрессор с манометром. Также выключается с кнопки, выключается. Также компрессор у нас выполняет еще функцию включения пневмоцилиндра, поскольку мы установили на данном вездеходе пневмоцилиндр, который переключает у нас раздатку с пониженной на повышенную. Соответственно, компрессор здесь необходим. Это первый вездеход, на котором мы установили данную систему. Обкатали, она работает. Ранее были жалобы, что раздатка ГАЗ-66 имеет свойство вылетать с пониженной. Мы эту проблему убрали, ушли от нее, покатались, проверили. Раздатка не вылетает, цилиндр ее хорошо держит. Поэтому система, положительные только моменты. Применив пневмоцилиндр, у нас нет необходимости в рычаге переключения ручном. Мы его просто отсюда убрали. Он там нам теперь не мешает здесь никак. Стало удобнее без него гораздо. Дальше по панели. Две блокировки в обе моста. Включение люстры. Кнопка старта. Прикуриватель. Регулятор печки. USB. Свет ближний-дальний. Фонарь заднего хода. Стеклоочиститель, вентилятор-ресивер, который работает, как я ранее говорил, в обе стороны. Можно его включать как печку для салона, либо как доп-вентилятор для охлаждения двигателя. Можно его вообще отключать, он трехпозиционный. Также у нас установлены два бензонасоса в бак. Также они переключаются между собой.
Панель приборов «Газель». Поворотник лево-право. Говорил уже ранее, что можно на данном вездеходе перемещаться по дорогам общего пользования. Сигнал. Панель управления предпусковым подогревателем и датчик давления воздуха в пневмоподушках. Традиционный руль регулируется в 3 плоскостях. Педаль газ-тормоз, рычаг переключения скоростей. Ну и в принципе из такого основного все.
Сегодня испытываем на проходимость вездеход с дизельным двигателем Ravin. Посмотрим, как он преодолеет уклоны, перепады. Ну что, тут к завершению нашего съемочного дня к нам подъехал наш товарищ Александр. Он тоже является владельцем ветра. Александр, пару слов. Как вам ветер? Который из них? Ну да, они все разные. Очень. Дизельный, ну вот сейчас мы вместе катались, вместе обсуждали. Да, в дизельном шумновато. Вот сейчас стоят два вездехода, оба заведенные. Бензиновый вообще не слышно, слышно только дизельный. Бензиновый как будто заглушен. Но это беда дизелей, от этого никуда не денешься. Но поэтому, кому нужно, все равно будем ставить дизель. 2 мотора у нас пришло новых, еще на складе лежит. Поэтому, если нужно, обращайтесь. Мне сегодня было важно все-таки проверить систему переключения пневмоцилиндром пониженной повышенной передачи раздатки. Показала себя отлично, работает удобно, с кнопочки включил-выключил, то есть проблем никаких не было. Ну, я еще поезжу, потестируем ее, посмотрим, как это будет все работать в дальнейшем. Поэтому система мне очень понравилась, очень удобная. Всем спасибо за просмотр, до встречи, всем здоровья, всем удачи, до свидания.